Наш проект продовжує захоплювати глядачів. Цього разу у шоу Майданс відбулася унікальна ситуація. Два міста стали однією командою. Та команда, за котрою будуть сражатися зразу два города Полтава і Оба города проявили очень большую активність, коли участвували в кастингі цим літом. Тож для такої унікальної команди обрали незвичайного хореографа. Мене зовут Казак Іван Сергієвич, станароді Джонс. Фамілія потомстина. Дед был потомком казаков, соответственно, я и я Мой отец происходит из семьи, в которой были и греки, и цыгане, говорят, и евреи. Мать у меня украинка, а вот отец такой же черненький, как и я. Джоз привязалась на одном из батлов Джозета, в переводе с греческого «волна» постепенно к слову Джоз прибавилось еще две «З». получилось Джоз. Студия 3 з город Венеция считается одной из лучших. Иван Сергеевич нам преподает разные стили танцев, такие там хип-хоп, джаз-фанк, хаус, поппинг. Да, он очень хороший тень, но он не называет вредный. Иногда кидается ботинками, но не во всех. Сейчас и вы будете немало удивлены тем, что узнаете обо мне. У дитинстві будні Джоза відрізнялися від розваг его однолітків. Іван не любив спорт, его он не цікавили ігри, та і спілкувався, він лише із книгами. Я был просто настоящий ботан. тебе говорили, что ты толстый, тебя за это могли бить, унижать. Ботанов бьют. Поменяй себя, сделай над собой усилие. Ура! Давай, третий курс педучилища. Серьезно на себя посмотрел в зеркало, и мне не понравилось, что я там увидел. Я весил около 110 килограммов. Начиналось все с трех километров, было очень тяжело бегать, но потом все нормально. За полгода я сбросил 40 килограммов. Если ты столько над собой работаешь, ты, значит, личность. Если ты личность, то к тебе относится совершенно по-другому. Твой дух крепнет. Self-made person. Человек, который сделал сам себя. Я брал мастер-класс у человека, который придумал Крамп, это тайдайз Это человек, который просто придумал хип-хоп, это Буда Говорят, что я танцую хип-хоп. На самом деле я танцую то, что придет мне в голову под определенную музыку. Я волнуюсь не за себя, я волнуюсь за ребят. Я волнуюсь, чтобы они меня приняли нормально. А міста встигли не лише потоваришувати, а й розробити маршрут зустрічей. Вони по черзі їздять на репетиції одне до одного. Знакомимся, знакомимся. Дві команди з різних двох городов, чтобы вони слились в одну команду, показали самый лучший результат. І чтобы они сделали вот просто все на высшем уровне.